Сегодня было зафиксировано три факта фотографирования избирателями своих бюллетеней, когда они находились в кабинке для голосования. Сразу же после этого были приняты меры. Члены комиссии обратились, вызвали милиционера. Милиционеры оформили нарушение. А кто они? Кто эти выборцы Это молодые были парни с общежития, насколько я знаю. Однозначно я в этом не принимал никакого участия. Считаю, что данное действие абсолютно неправильно. Такие голоса мне не нужны. И очень бы хотел, чтобы нашли того нарушителя и по, всем, по всей строгости закона наказали. Они голосовали за политическую партию «Заступ». Двое из них признали, что им за это заплатят по 100 гривен, как благодарность. Был выявлен факт фотофиксации бюллетня, там, где был уже отмечен голос по нашему законодательству запрещено это делать. То есть по данному факту были задержаны люди, которые это делали. По данному факту собран материал и как бы, ведется следствие.